Softline 82 – новая инновационная профильная система, предназначенная для производства светопрозрачных конструкций, то есть оконных и фасадных элементов, которые соответствуют требованиям по энергосбережению, энергосбережению вводимым в Европе, начиная с 2015 года. Из этих профилей можно изготавливать весь спектр светопрозрачных конструкций самых разнообразных типов открывания. Здесь представлено классическое европейское окно с одной крупногабаритной створкой и декоративными перекладинами, которые на сверху непосредственно на стеклопакет. Уже по одним размерам этой створки видно, что эта система обладает очень большим запасом статической прочности. Несмотря на то, что его габаритные размеры практически полтора на полтора метра, створка открывается очень легко и совершенно не провисает. Остается в том положении, в котором ее оставили. И при этом, конечно, можно использовать те дополнительные обсыпки в фурнитуре, которые могут зафиксировать ее в этом, в этом положении. Классическая болячка многих заказчиков пластиковых окон сегодня это желание избегать больших створок и делать их маленькими, либо не делать их совсем замещая их глухими частями. Но вот э, практика показывает, что хорошие, профильные системы, они позволяют делать такие окна, которые не будут нести себе в тех рисках, которые имеют в себе обычно большие сроки, связанные с провисами или другими неприятными. Все управляется очень легко, все сделано очень красиво, четкий функционал. Как в поворотном режиме великолепно работает окно, так и в режиме откида. Обращает на себя внимание великолепное качество обработки сварные швы аккуратно зачищены, великолепно уподобленные штапики. Такая обработка возможна только в том случае, если это действительно пластик самого высокого качества, который хорошо режется, который не крошится, в котором нет никаких сэкономленных материалов, которые делаются только из самых лучших исходных компонентов. Софт 82 это пример очень точного, очень грамотного, очень выверенного решения, который позволяет Делать окна самого высокого европейского качества, отвечающего требованиям завтрашнего дня, вы делаете уже сегодня. Очень легко адаптируя их под архитектурные вкусы конкретного заказчика, конкретного строителя, конкретного дизайна, под ваши вкусы и